Однажды на Луне родился необычный малыш. Я родился. И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей. Привет. А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем. Сейчас я вам сварю вкусную кашу. Самый старший. Пип-пип-пип. Ой. Ха-ха-ха! Какая машинка! Отдай! Ну, а ты забери! Хопа! Пупсень, держи! Отдай! Хопля! Хопля! Отдай! Ну, отдай! Хопля! Не трогайте его! Ой-ой-ой! Мы просто играем! Смотри, какая вкусная каша! Иди ко мне, я тебя покормлю! Ням-ням-ням, как вкусно! А теперь покормим деток. Не трогай моих кукол. Да ладно, я же их кормлю. Разве вы не хотите кушать? Ну и не надо. Вупсень, смотри, какие тут домики. Прямо как настоящие. Можно мы в них поживем? Ой, сломался. Лунтик, Кузя, они испачкали моих кукол и сломали нам домики. Как вам не стыдно? Разве можно обижать маленьких? Да мы просто играем, а они сразу хныкать. Играйте где-нибудь в другом месте. Что это ты нами командуешь? Мы, между прочим, старше тебя. Значит, что хотим, то и делаем. О, ну и тяжелые в этом году семена. Ладно, пошли, Пупси. Нечего нам с этими плаксами играть. Вы должны попросить у жучков прощения. Еще чего не хватало. Прощения у них просить. Надо что-нибудь придумать. А то они и дальше будут малышей обижать. У меня есть идея. Хопля! Хопля! А давай наперегонки. Ай! Ой! Привет, мелюзга! Ой, какие дощечки на колесиках! Опля! Ой, ой! Ура! Это наши скейты! Ха-ха! Были ваши! Ха-ха! Стали наши! Ха-ха-ха-ха! Ой, какой песочек! Ха-ха! Ха! Ура! Ура! Что ты делаешь? Мы все это так долго строили! Ой, какая дощечка! На ней можно попрыгать! Хопля! Ха-ха-ха! Опля! Как высоко! Ха! Вупсень, смотри! Вон наши скейты! Бежим! Ой, вы куда? Давайте еще поиграем! Ха-ха-ха! Подождите! Ой! Почему ты так плохо себя ведешь? Потому что я старше вас! Что хочу, то и делаю! Маленьких обижать нельзя! А вы сами-то никогда маленьких не обижаете! То-то же! Значит, и вас можно обижать! Мы больше не будем! Никогда! Обещаете? Обещаем! Обещаем! Да-да, обещаем! И прощения попросите! Попросим, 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 да. Простите нас, пожалуйста. Мы больше никогда не будем вас обижать. И домики нам заново построите. Построим, построим. Ну ладно, так и быть, прощаем. Я же говорил, что получится. Кажется, они наконец-то поняли, как плохо обижать маленьких. Смотри, ягодка. Спасибо.